Для тревоги нет причины, если возле вас мужчины, будь то муж, товарищ, брат, сын, отец или солдат. Будь то хоть простой прохожий, не мужчинка, а мужик, кто в тяжелый час поможет, сторониться не привык. Кто подставит вам плечо, если опустились руки, поцелует горячо после тягостной разлуки? Это тот, за чьей спиной не страшны шторма и ветры, с кем, шагая в дождь или зной, не считаешь километры. С кем не нужно быть сильнее, тверже, значимей, умнее, можно слабость показать, о проблемах рассказать. На работе или в быту, на войне или на коне, коль мужчинка на диване, коль мужчина на посту. День 23 февраля желаем счастья, улыбок и желаний исполнения. Пусть стороной обходят вас ненастья, здоровья вам и боевого настроения.